Всем привет, дорогие друзья, с вами я, Тавайт и Ирине. Привет всем! Сегодня мы будем взрывать дом Илюхи и Сычева. Итак, давайте откроем сундуки и покажем, что это Илюхин дом и вправду. Давайте. А на втором этаже ты заложил? Заложил полностью. Все, и у меня есть редстоун факел. Пойдем назад. Блять, чтобы не упасть, еще главное, что давайте хороший вид на дом сделаем. И... Надо, обзорчик. Обзорчик. Так, и Обзорчик дома. подорвем вот этот вот домик. Красивый. Давайте начнем с него. Подожди, стой. Что? Вот так. Погнали. Е! Ой, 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 ой. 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 Ой, блядь, житель умер. Ой. Ой, ой. Да нет! Блядь! Нихуя себе, не зря. Ну, всем пока, блядь. Сейчас. Всем пока.